Всем привет, ребят! Сейчас очень сильный ветер. Сейчас зашел в лес. Во-первых, тут очень холодно сейчас. Температура опустилась до минус 30 сейчас. И поднялся очень сильная метель поднялась. Сейчас что-то это, так сказать, у меня идет вообще, так сказать, пока не снимаю, в тот период, когда я ничего не снимаю, как правильно сказать, у меня идет в основном, вообще у меня 3 вида работы, как бы спортивная, то есть я как раз тоже снимал, я там занимаюсь спортом, то есть спортивная деятельность у меня, блогерская, вот, которую я веду, и литературная. Когда я ночевал в землянке, у меня прям очень большой прилив вдохновения, так сказать, переперло. И вот так вот. Сейчас мы сходим, немножко переждем метель. И потом уже можем сейчас быстренько посмотрим, что как там. Метель эти сосны прямо гнет. Сейчас покажу. Вот. Не знаю, видно, не видно. Но очень гнет их. Они прям скрипят прям ужас. Очень сильные метели, особенно на землянку, возле землянки прям. Очень сильные такие. Мотает их. Шандражит, так сказать. Сейчас мы зайдем в землянку и переждем ее. Такую метель. И немножко поработаем. Фух, все. Сейчас пришли уже. Вот так вот. А тут не так уж плохо, должен сказать. Я думал, тут будет очень сильно продувать. Дует очень сильный ветер. Сосны шатает, как будто на них большие качели повесили. Вот. Все, повалил дымок. Только очень низко, из-за того, что наверху очень сильный ветер. И его, как сказать, прижимает к низу. Кстати говоря, вот постелил еще оставшийся утеплитель на лежак. В следующий раз надо будет принести саморезы, или там я уже степлер куплю. И надо вот пришить, так как вот эта вся свисающая скатерть тут, просить за выражение, нахрен не нужна. Вот, отражается огонь в утеплителе. Очень прикольненько так. Потихоньку сама буржуйка накаливается. И еще сапоги сушатся. И так далее. Надо будет еще повернуть, чтобы они просушились со всех сторон.
В общем, ребят, землянка очень себя хорошо показывает. Тут очень сейчас стало тепло. Очень стало сейчас тепло. Хорошо. Сейчас тут в кофте немножко так вот. Ну, все равно лучше всего оставаться, мне кажется, в кофте, так как, ну, мало ли так вот ночью уснешь и, ну, замерзнешь. Не дай бог так-то. Если прям крепко уснешь, все, печка затухнет, все. Вот. Сейчас еще немножко так вот решил по литературно поработать, так сказать. И написал свое, так сказать, еще одно стихотворение. Здесь очень хорошо пишется. Но, как сказать, писать на коленке не очень. А вот так вот до стола тянуться тоже как-то не очень. Все, ну, честно говоря, я не очень уверен, что прям вот хорошо получилось, но все-таки я скорее больше прозаист, писатель, сказочник, рассказчик, повествователь и так далее. Я скорее могу себя так назвать только. А вот прям таки, чтобы поэтом, не знаю. У меня есть еще другие стихи, конечно, но они дома, как бы, в основном их там хранят, естественно. Вот, я думаю, вот этот блокнот, еще карандаш у меня есть, я, наверное, у вас их оставлю. Может быть, даже лучше ручку оставить, если она не замерзнет, конечно. Я их оставлю, чтобы, ну, тут мог кто-то прийти, и вот тут на тыльной, тут еще много страниц у меня не занятых. И вот как раз таки все там можно будет отметить, что кто когда приходил и так далее. Вот. Честно говоря, если вам будет интересно, то могу парочку стихотворений еще прочитать как раз таки. Ну, это уже дома. А так, кто прослушал стихотворение, большое спасибо. Наверное, конечно, оно не очень хорошее, но мне кажется, для первого земляночного, так сказать, раза, мне кажется, нормально. А так, ребят, вот землянка, еще раз как скажу, очень себя хорошо показала. Я как понимаю, ветер сегодня не утихнет, так что надо будет идти лучше всего домой. Так, не дай бог, что-нибудь тут, кстати, очень стемнеет, еще что-то произойдет тут, а мать будет отвечать, беспокоиться все-таки. Мать я очень люблю свою. В общем, ребят, на этом видео мое кончается. Вот, ребят, болтается он как надо мной вот деревья. Очень ужасно. И надо так, что лучше скорее идти домой. Это сейчас мало ли упадет на меня что-нибудь и так далее. Замело мне всю тропу, ребят. Сейчас я удивлен, что сейчас быстро так намело все. Вот так вот, ребята, дается цена ролика. Кому понравилось, еще раз попрошу поставить лайк и подписаться, ребят.